солнце на лице. Свежий воздух в легких. Трава под ногами. Я слышала о таком, но жила в мире без них. В подземном мире. Я не помню жизнь до войны. Есть метро и точка. Больше никого. Ведь я была ребенком. Ты был прав. Там не только Россия. Там весь мир, Артем. Можно ли все возродить? Я живу надеждой. Десница ваша разит слуг нечистого! Видите, с кем приходится работать? В общем, полковник, мы то правительство, которого вы заслуживаете. Кишки выкаркивать будете, выродки! Значит, понимаешь, в глубине души по-другому нельзя. Человек он зверь. Что это за люди пытались нас убить? Всегда выживает сильнейший. Но ты о ней думал, она же тебя дурака любит. Никого ты не спасешь. Я живу надеждой. Но будущее — это все, чего я боюсь. Peggy 18. Valley of the shadow of death, and I fear no evil because I'm blind to it all. And my mind, my gun, they comfort me because I know I'll kill my enemies when they come. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell on this earth forevermore. Said I walk beside the still waters and they restore my soul. But I can't walk on the path of the right because I'm wrong. No, I can't walk.
on the path of the right. Cause I'm wrong. What are you doing, kiddo? You really gonna go through with this? I'm gonna find, and I'm gonna kill every last one of them. Thank you.
Однажды меня спросили, ты помнишь, как все произошло? А если это случилось так давно, то любой мог бы забыть. Так что да, я помню. Я помню, как наши родные края превратились в кладбище. Как пустошь стала единственной надеждой на выживание. Я помню, как падали с небес самолеты. Как поезда остановились. Как перестали работать турбины. И погрузился мир во тьму. Помню, как они вешали колючую проволоку. Будто я был готов оставить все, что угодно. И у федералов кончились мешки для трупов. Эй, Дик, перестань! И многие из нас сошли с ума. Я думаю, он мертв. Хотя это было другое. Нечто большее. Я помню, как мы жили по кодексу. И братство хоть что-то означало. И жизнь значила больше, чем выживание. Ты просто лжец! Так что да, я помню, как все произошло. Да и плевать я хотел на все это. Но что запомнилось мне больше всего? Езда по открытой дороге. Чувствовать запах ее волос. Прикосновение ее кожи. Я тебя помню. Но те времена прошли. Сейчас я бродяга. Охотник за головами. Простой наемник. И для меня разбитая дорога – это все, что осталось. Этого я никогда не забуду. Минувшие дни. Озвучивал R2. It's been 15 years since the fall. The city is a corpse, and we are the worms. We burrow in it, fighting for every useful piece of land to preserve ourselves from the terrors of the night and the horrors of the day. I know not who can hear my voice. I shall therefore speak a word unto here. Anyone who dares to steal food will be hanged, and their bodies will be exposed. Every day we rise from dust to choose between bad and worse. Get him! You're dead now! These choices we take to survive will create the world to come. You know the drill. Get to the nearest safe house and wait until dawn. Good night. And good luck. Dying Light 2 features a functioning ecosystem that reacts on multiple levels to the things you do and the choices you make. In the example we're about to show you, our protagonist undertakes a mission for the Peacekeepers, one of the many factions active in the city. They want you to negotiate with two survivors who are controlling and hoarding a water supply. Are you going to insult us with another final offer? Let's say you choose to carry out the Peacekeepers' orders, one way or another. Lay back! After this, you'll start seeing a significant change in the city.
has access to the water supply has allowed the peacekeepers to bring stability and develop the area. There's even running water for the people at street level. And that raises their morale and allows you to replenish your energy on the go. But there's a cost to this. The PKs have a rigid approach to law and order. So while the streets may be safer, it's only safe for those who side with them. So if you get on their bad side... Now let's return to that moment of choice. And instead of killing them, you choose to team up with this group to supply water in the black market. As you will see, this creates a very different set of consequences for the city. With water being a precious currency, it brings you access to new resources and trade. But this in turn attracts the worst type of people to the area. And this is just a single decision, one out of hundreds you'll have to make. But it allows you to carve out your own world, your own city from the apocalypse. Each player's game experience will be unique. And by the way, this is just what happens in the day. At night, well, things tend to get a lot darker. Мне было 6, когда я впервые увидела солнце. Было трудно, но ненадолго настал мир. Время процветания. Но случилось нечто ужасное. Сила! Вот новая валюта. И благодаря вашей слабости мы будем нереально богаты. Нам нужны люди и материалы. А люди на севере? Эдемцы. Сделка с новым Эдемом. Это сделка с дьяволом. И после всего... После всего, что я сделал... Ты приходишь за помощью. Ко мне? Похоже, вы напуганы до смерти. За надежду. Теперь весь вечер отмывать надежды и мечты со своих бутсов. Прошу! Остановите его! Не думала, что моя первая поездка в Вашингтон будет такой. Первая атака была в Нью-Йорке, теперь мы нужны и в столице. Но если в стране идет гражданская война, кому доверять? После долгих месяцев сопротивления нам удалось справиться с вирусом, который искалечил нашу страну. За этими стенами творится какой-то ад. Не знаю, что вы там делаете, но здесь это незаметно. Но наша битва за спасение нации от уничтожения еще не закончилась. Ложись! Все живы в укрытии! Безжалостные силы грозят гибелью самой сути нашей демократии. Стаи жестоких гиен, религиозные фанатики и фашисты, которые охотятся на слабых и убивают невинных. Для агентов спецотряда, которые все еще пытаются спасти страну,
Это время выбить врагов из их крепостей. Компромиссы не для нас. Отступление не для нас. Это момент, когда решится все. Наш шанс спасти страну. Наш шанс изменить историю. This will be the plague with which the Lord shall strike all men. We are all that's left of a city beyond redemption, fulfilling our sacred duty to free the souls of the damned. Good to go up here! Mindset. That should hold. Father, forgive us. We shed this blood in the name of mercy. Когда упал астероид, миллиарды людей погибли мгновенно. Стали возникать племена, появились союзы, начались войны за Землю. Не осталось ни запретов, ни тех, кто мог запретить. В этом пустынном и диком мире можно получить все, что хочешь, если за это бороться. Все дело в том, что там, где нет правил, правит безумие.